Ситуация в зоне АТО. Боевики 10 раз нарушили режим перемирия. Обстреливались по опытному Красногоровке и Авдеевке. Об этом сообщает спикер АТО Анатолий Стельмах. Также стало известно, что войска незаконной организации скрыто передислоцируют тяжелое вооружение к линии разграничения на Донбассе, а также готовят провокации. Об этом сегодня на брифинге заявил спикер АТО Андрей Лысинга. Водночас напруження та збройні провокації бойовиків тривають по всій лінії розмежування від Азовського моря до станиці Луганської. Найбільш запеклі бої вчора тривали в Авдіївці. В цьому районі зафіксовано використання танків та ствольної артилерії проти наших військовослужбовців. Також до швейних майстерень на окупованих територіях Донеччини та Луганщини надійшло замовлення від бойовиків на пошив шевронів Збройних сил. України та інших військових формувань ці факти свідчать про те, що бойовики готують провокації проти мирних мешканців Донбасу з метою зриву процесу мирного врегулювання та дискредитації збройних сил України. Незаконная организация ДНР обещает дончанам пенсию в рублях. Получить выплаты смогут граждане, состоящие на учете в захваченном ДНР пенсионном фонде. Об этом пишет сайт Донецкой городской администрации, контролируемой сепаратистами. В сообщении отмечается, что пенсию в Донецке начнут выплачивать с 4 апреля по курсу 2 рубля за одну гривну. Донецкий губернатор прогнозирует, что захваченные боевиками телевышки могут вернуться под контроль Украины. Об этом Александр Кихтенко сообщил в ходе презентации восстановленной Донецкой ТРК в Краматорске. Подробнее в сюжете. Вопрос по вещанию на оккупированной территории с вышками. Что делать? таких возможно уничтожить или их невозможно уничтожить? Мы постараемся вернуть эту вышку в украинскую собственность в ближайшее время. Зачем ее подрывать? Нет, А когда это время Хороший вопрос. На него только ответа нет которые остались и на телецентре в Донецке, они получают заработную плату? Ну, от Донецкой областной администрации никто не получает заработной платы. Получают только те люди, которые работают здесь на территории подконтрольной нам. Вот. А платит ли там зарплату Россия или Захарченко? Платят. Меня, ну чем? Продуктовыми наборами, наверное. По крайней мере, я пока не знаю такой информации, чтобы кто-то мне сказал, хоть в одном ведомстве, или в медицине, или в образовании, о том, что кто-то получает зарплату. Обещают, но не платят. Львовяне подарили детям Луганщины книги, сладости, канцелярию и одежду. Подробнее в сюжете журналиста ОТВД. Эта санаторная школа-интернат расположена в поселке городского типа Новоайдар, за 60 километров от Луганска. Здесь учат, воспитывают и лечат 270 детей с заболеваниями органов дыхания. Сюда же эвакуировали маленьких жителей Луганщины из горячих точек. Трехизбинки, Кряковки, счастья. Есть дети и из самого Луганска. Они неохотно вспоминают то, что пережили. У нас на ну, квартал рядом был, его полностью разбомбили. Ну, Из-за этого мы и уехали. Я смотрел фотографии. Ну, там у меня осталось человек 10 из одноклассников. Но они там еще в Луганске? Да. Ну, ты с ними как-то общаешься? Ну да, переписываюсь. И что они рассказывают, что там происходит? Ну, сейчас стало все потише, но все равно. Ну, ты за домом скучаешь? М? За скучаю, домом. скучаю. Даже забыл, как он выглядит. Бахали очень сильно. Рядом тоже там взорвали соседний дом один. Вот, по поэтому я сюда приехал. Да, на оголёчный яд упал. Тебе страшно было? Угу. Мама пошли до дяди Вадима, потом утром начали встриять, мы ночью пришли домой, вот это переночевали, потом затихло. Ну, а утром уже это... Мы побежали до дяди Вадима, когда было обстрел утром, и это, на дне, на крыше стоит там минометов, хата это, для жила. Эти дети особенно нуждаются в заботе и внимании. Не хватает спортивного инвентаря, одежды, канцелярии, игрушек. Цены на продукты питания подскочили. Но теперь у воспитанников Новоайдарской школы-интерната появились новые друзья. Сегодня э, сотрудники службы безопасности передали нам Подарунки, оці всі і смаколики, і канцелярію, і іграшки, і спортивний інвентар, які зібрали для нас учні і вчителі львівської школи номер 8